Добрый день всем. Меня зовут Хейкинен Ольга, я практический психолог, семейный терапевт, работаю в методе эмоционально-образной терапии и гештальт-подходе. Сегодня хочу представить вашему вниманию случай по работе с психосоматикой методом эмоционально-образной терапии. А, Клиент Анна, 32 года, не замужем, обратилась в состоянии крайней тревоги перед предстоящей операцией по поводу бартолинита. Бартолинит – это воспаление бартолиновой железы, расположенной в толще большой половой губы. Состояние Анны было обусловлено не просто страхом из-за предстоящего оперативного вмешательства в области интимной зоны, но и специфическими симптомами. Это боль, жжение, отек, больно сидеть. И поскольку симптом обычно связан с функцией зоны тела, в которой возникает, в предварительной беседе я поинтересовалась отношениями с мужчиной. И действительно, возникновению симптома предшествовало расставание с молодым человеком. Он ушел неожиданно, без предупреждения, без объяснений, прихватив ее чемодан. Причем самым обидным для Анны оказалось именно исчезновение чемодана. Я предложила Анне отпустить напряжение, насколько возможно, довериться бессознательному и, сосредоточившись на дискомфорте в теле, представить этот дискомфорт в виде образа. Это жжение горит, как костер горит. Это большой костер на поляне, как на Ивана Купала. Есть ли люди вокруг костра? Нет, только костер. А из чего он? Что в нем горит? Это ветки, поленья. А чем ветки и поленья были раньше? Ну, это дерево, береза. Дальше я предложила Ане идентифицироваться с образом березы. Станьте этой березой. Что с тобой, береза, случилось? Почему ты стала ветками и поленьями? Засохла, потом срубили. Как давно ты засохла? Почему? Давно, не знаю. Может быть, ветром сломала. А сколько тебе, береза, лет? 14. Что случилось с Аней в возрасте 14 лет, что так сильно на нее повлияло? Дальше последовал рассказ Анны. Мне сейчас не по себе стало. Думала, все забыто давно. Мы с подружкой тогда познакомились с двумя парнями. Один раз гуляли вместе. Они нам понравились вначале, взрослые, как тогда казалось, лет по 17-18. Мы так радовались, ждали встречи. Они позвали нас показать место, где проводят время. А там не то чтобы изнасиловали, просто завели в какой-то подвал и напугали, что запрут на ночь, если не согласимся. Я растерялась, а подружка разрыдалась. Ее родители убили бы, если бы узнали, что она пошла в какой-то подвал с парнями. Умоляла их отпустить, потом и меня просила, чтобы мы вместе. В общем, все случилось. Не помню, как домой вернулись, но никто ничего не узнал. С подружкой после этого почти больше не общались. Я вообще никогда ни с кем не говорила о том случае. Боялась, что кто-то узнает. Сейчас вот почему-то вспомнилось. Анна, представьте перед собой сейчас ту 14-летнюю девочку, которая осталась один на один со своими переживаниями. Что она чувствует, что думает, чего ей хочется. Сидит одна в комнате, в темноте почему-то. Думает, какая же я дура, что пошла туда. Здесь я хочу проиллюстрировать свою гипотезу, опираясь на схему психодинамического конфликта, предложенную Николаем Дмитриевичем Линде в рамках эмоционально-образной терапии. Ну, всего выделяют 5 видов внутреннего конфликта. А в данном случае мы имеем дело с чувствами, возникшими в результате травмы насилия, от которых не удается избавиться. Ну, продолжу рассказ. Анна, то, что случилось с вами, это настоящее насилие. Ответственность лежит на тех, кто его совершил. Вы были подростком, который с интересом ищет отношения, новый опыт, познает мир. К огромному сожалению, иногда опыт бывает травматичным. И тогда дело взрослого помочь ребенку справиться. В то время вы остались в одиночестве со своими переживаниями, не смогли их с кем-то разделить, переварить, а вынуждены были глубоко запрятать. Ваши образы в виде горящего костра, сломленные и засохшие березы говорят нам об очень сильных чувствах. Это гнев, стыд, поруганная женственность. Похоже, нынешняя ситуация с молодым человеком разбередила те старые эмоции и подняла на поверхность. Теперь в еще более сильном варианте на уровне тела. Сейчас мы с вами можем через образы поработать
с подавленными эмоциями. Готовы? Снова представьте свою 14-летнюю девочку, мысленно войдите к ней и скажите: «Привет, моя хорошая, я знаю, что тебе пришлось пережить, знаю все твои чувства. Ты хорошая, ты ни в чем не виновата. Я пришла забрать тебя отсюда, и теперь я с тобой навсегда. Я о тебе позабочусь». Наблюдайте, как меняется образ девочки. Ой, она обрадовалась, обнимается со мной и плачет, а я глажу ее по голове. Анна, где-то все еще есть обидчики, которые причинили вам зло, и вы до сих пор носите в себе память об их вероломном поведении. Как выглядит образ вреда? Сейчас в зоне свободного воображения вы можете вернуть его обидчикам. Ой, это я выгляжу как разбойница, всклокоченные волосы, лохмотья. Она вцепилась ему прямо в лицо, всего исцарапала, потом схватила палку и стала калашматить. Потом наступила на него ногой и заставила просить прощения. Прощаете? Пусть валяется там, мне больше до него нет дела. Как себя чувствуете теперь? Как выглядит разбойница? Как второй, кстати. Ой, с ним моя подружка разобралась. Мне хорошо сейчас, легко дышать. Разбойница стала поспокойнее. Анна, давайте еще кое-что проверим. Скорее всего, вы ждали чего-то хорошего от знакомства. Как эти ожидания могут выглядеть? Посмотрите внимательно на поверженного персонажа. Что у него осталось вашего? Это ленточки из разноцветной энергии, как радуга. Вы можете вернуть их к себе, это ваша энергия. Сделайте вдох и представьте, как разноцветная радуга входит в ваше тело. Да, это очень приятное чувство. Мне не хватало моей радуги, хочется веселиться. Анна, давайте посмотрим на образы разбойницы, березы, костра. Как они выглядят? Разбойница стала красивой девушкой. Береза зеленая, листики играют на солнышке. Есть ли костер? Нет, на месте, где был костер, береза растет. А что хочется сделать девушке, глядя на березу? Подойти, прислониться щекой к стволу и слушать, как шелестит листва. Подойдите и послушайте, прикоснитесь, напитайтесь ее силой, гибкостью, красотой. Запомните и заберите с собой это состояние. Да, беру. Давайте проверим, как вы сейчас относитесь к молодому человеку, что ушел с вашим чемоданом. Чемодан жалко, а его нет. Как бы вы хотели поступить с ним? Я бы хотела сама его выставить, а не обнаружить, что он ушел. Давайте в зоне свободного воображения представим, что вы так и делаете. Я собираю все его вещи и вышвыриваю прямо в окно. Как он реагирует? Бегает за мной, завернутый в полотенце, и причитает: «Что ты делаешь?» А потом выскакивает из квартиры подбирать вещи, а я захлопываю дверь. А потом хватаю чемодан и бросаю в окно. Вот так мне нравится. Можете сказать его образу: «Прощай, желаю счастья в личной жизни». Да, с удовольствием. Хочу отметить, что в ходе сессии были решены следующие задачи. Оказана самоподдержка, когда внутренний любящий родитель принял внутреннего ребенка. Произошло освобождение от гнева, возникшего как результат травмы насилия. И облегчение эмоционального состояния привело к улучшению физического самочувствия. Представленная сессия была первой и единственной по поводу этого симптома. На следующий день Анна позвонила сообщить, что чувствует себя значительно лучше, отек и боль уменьшились. Позднее у нас было еще несколько встреч, с другими запросами уже, где клиентка подтвердила, что операционное вмешательство в связи с бартолинитом не понадобилось. И хочу особо подчеркнуть, что психологическая работа не заменяет медицинской помощи, а является вспомогательной. Благодарю за внимание.